Если кто-то думает, что это прикол, то это не прикол. Люди, очнитесь. Если у вас прораб, посредник всякий присутствует, вам никогда не сделают нормально работу. Это в единичных случаях, когда можно чуть дешевле и сделать хорошо. В основном это выглядит вот так вот. Вот. Это новый ремонт. Новый керамогранит. Ремонту 2 месяца. Поэтому думайте, прежде чем слушать лапшу, которую вам вешают, что у нас большой опыт там и так далее. Быть добру.